Это же неспроста. Всем привет! С вами канал Этикетка. Это Юля. Это Серж. И с нами вот сейчас появится третий наш участник. Это Помпон. Наш любимчик, друг Куки. Доброе утро, Винни-Пух. Вот, ну а сейчас мы его отпускаем, чтобы он сделал свои дела. Не знаю, может с Куки там чем-то займется. Он пойдет догонит Куки. Мы его отпускаем. И у нас на дегустации медоварня степи ветер, которая была основана в Оренбурге в 2014 году. И могу сказать то, что она расположена на границе Европы и Азии, откуда наша пчела полетела очень далеко и несла нам 5 вкусов, который мы сейчас попробуем. А зачем на свете мед? Для того, чтобы я его ел. И первое на очереди у нас это семи-драй, полусухое. Открывай, попробуем. По сути это мед. Но мы сейчас попробуем. Светлая. Довольно-таки светлая. Да, светлое. И обрати внимание на запах. Такое впечатление, то, что яблоко есть. Не знаю, по мне пиво. Оказывается, это неправильные пчелы. Совсем неправильные. И они, наверное, делают неправильный мед. На вкус Мне попробуй. кажется, даже как... Не знаю, сейчас меня закидают камнями. Иповское какое-то. На ипу похоже. Оно неплохое. Сладкое. Оно неплохое, да, в меру сладкое. Сладкое. Но запах все равно как у ипы. Какой-то такой. Не знаю, я чувствую яблоко. Нет. Нет. Сухое. Как сухое вино. Ну, может быть, я не знаю. Ну, моя любовь по поводу вина, это понятное дело, но вот мне Ну есть... да, что сравнивать. отдаленно напоминает вино. Но отдает яблоко. И следующий вкус у нас абрикот, это абрикос. Не путайте с персиком. Я пробую. Так, если смотреть, темнее, намного По темнее. цвету, да, по цвету темнее. И мне даже кажется более, ну, на игристое похоже. Ну вот тут уже чувствуется абрикос. Тебе что намазать? Меду? Или сгущенного молока? Абрикос, он на запахе и на вкусовых окончаниях есть. Ну, по мне, абрикос. Ну, не знаю, кому как, мне здесь больше чувствуется мед. Да, вот мед, он чувствуется. Это медовуха, Юль. Это медовуха. Ну нет, мед бывает разный. Мед бывает горький, мед бывает в кислину, мед бывает там, я не знаю, темный, Он свет, не горь, не горь. цветочный. Но вот это какой-то сладкий. Да, я соглашусь, это сладкий и выделяется ярко вкус абрикоса. Вот он бьет в нос. Пока мне только бьет мед. Насчет И мы переходим... абрикоса я не знаю. Мы переходим к третьей банке, которая называется черри. Это вишня. Спокойно. О, цвет вообще просто офигенный. Вах. Просто вах. Да, вах. Вишневый сок. Даже вишневый сок, мне кажется, намного светлее, чем это.
Больше даже на гранатовый какой-то смахивает, нежели на вишневый. Это, я тебе хочу сказать, вишня. Вот мне Пахнет, напомнило, как будто я у прабабушки в деревне. не знаю, пахнет карамелью, по мне. И какой-то вишневый карамелькой, но причем не самый вот топовый из карамели, вот что-то барбарис какой-то. Что-то такое, карамелька, которая нам в детстве приносили, помнишь этот, господи, подарки родители С елки? с елки. Вот А, это ну. вот оттуда вот. Были там такие карамельки, я помню прекрасно, я их сбагривала. Я их особо не вывозила. Но тут я не чувствую мед. Вообще. Ну, Мед тут больше почувствовал? вишни. И следующая банка у нас Blackberry. Это ежевика. Не путай с черной смородиной, это ежевика. То есть вика, которая приходит ежедневно. Че она забыла, хрен знает. Ну вот не надо. Вот не надо. Ты знаешь, как я Вику люблю. Вот сейчас она ролик посмотрит, она в этикетке есть. Она посмотрит и скажет: Сережа, Вика, я тебя люблю. Вот, блядь. вот она посмотрит этот прекрасный ролик и скажет о тебе много доброго. А что подумал кролик, никто не узнал, потому что он был очень воспитанный. Цвет тоже довольно прикольный. Не, Уже светлее, чем вишня. Нет, вот если посмотреть вот эти два цвета, вот это смотрится эффектнее. На мой взгляд, чем вот это. Это какой-то, ну, светленький, а вот это вот прям вот дорого-богат. И Вот ежевика. Ну, Ты занюхни. И ежевика. ну, запах. Вот они отличаются. Нет, вот этот запах дороже, чем вот этот. Этот более дешевле, на мой взгляд. Ну-ка, дай-ка. Это вот какой-то компотик, даже не газировка. Или барбарис, что ли, когда-то был. Да ты сомелье. Так, И финально у нас Black Currant. Это черная смородина. ну надо пробовать. Давай Пока все вот... отведаем. По крайней мере, это, Ой, что-то какие-то... это летний сезон, что мне нравится. И какие-то вкусы напоминают вкус из детства. Из детства это, конечно, хорошо. Из детства! Вкус из детства. Но если посмотреть на этот и на этот темнее, и мне кажется, это даже красивее. Не знаю, пока мне вот по цвету не знаю, что нравится. Но сейчас мы попробуем, но цвет темный. Запах это не тот. Ну, цвет. Так. Ну, чувствуется ягода. Ягода. Ягода Сок. чувствуется. Ну, сейчас попробуем на вкус. А вот это сок. Ты можешь со мной спорить, оговаривать, прикалываться надо мной, но это, блядь, сок. Нет! Это конфета. Касалка еще такая была. Душераздирающее зрелище. Кошмар. Ну, в принципе, сладко. Вкусно. Но, в принципе... Не, ну я люблю такие напитки, но, на мой взгляд, все-таки сладковато. Я бы что-нибудь более такое, отдаленное от сладкого. Это все медовухи, привезенные с Оренбурга. Моим родственникам в Оренбурге всем привет, спасибо, то, что они привезли. Это было вкусно.
Что еще дополнить, я не знаю. Ну, в целом мне понравилось. И, возможно, я бы, может быть, попробовала еще раз, но не могу сказать, не факт. Но из этого всего мне понравилось, вот, скорее всего, 3-я и 5-я. Ну, а мне понравилась середина. Кажется, ты прав. Но еще ярче была ежевика. Вот ежевика прям вообще вот бомба. В принципе, да. Ну а напоследок мы скажем, что В действительности все не так, как на самом деле. И я того же мнения.